путь, и спину ты можешь едва разогнуть. И пусть бы хотелось тебе отдохнуть, работы так много еще впереди. Иди, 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 буди, иди, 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 буди. Иди, иди, буди, иди, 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 буди. Иди, буди ты уснувших людей, скажи им, что враг среди Божьих полей и хочет засеять травою своей. Тогда лишь разбудишь, тогда отдохни. Иди, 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 буди, иди, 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 буди. Иди, иди, буди, иди, иди, буди. Иди, буди равнодушных людей, глаголом и жги вдохновенных речей. Зови их к подножию святых алтарей, буди равнодушных, их сна не щади. Иди, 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 буди, иди, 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 буди. Пока еще враг ожидает цари, пока не погасли совсем алтари, пока не склонился единоварий, работы так много еще впереди. Иди, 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 буди, иди, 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 буди. Иди, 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 буди, иди, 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 буди. Иди, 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 буди, иди, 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 буди. От Советского информбюро. Генеральный секретарь ЦК КПСС, военный комиссар, специальный, особый, военно-политический уполномоченный Ставки Верховного Главнокомандующего Вооруженных сил СССР. Приказ номер 202.201 от 27 февраля 2020 года о восстановлении конституционного порядка в Союзе Советских Социалистических Республик. На основании волеизъявления советского народа, выраженного на всенародном референдуме от 17 марта 1991 года за сохранение Союза Советских Социалистических Республик и чрезвычайного положения, введенного в СССР постановлением ГКЧП от 19 августа 1991 года, приказываю: первое. На всех территориях, принадлежащих Союзу Советских Социалистических Республик, с 0 часов 17 марта 2020 года устанавливается конституционный порядок в соответствии с Конституцией СССР, основной закон 1977 года, без изменений, на основе референдума от 17 марта 1991 года за сохранение Союза Советских Социалистических Республик. Второе. Законы республик и Содружества независимых государств, принятые в период с 1991 года по настоящее время на территории СССР, отменяются. Правительство СССР, Совет министров СССР приступает к работе. Формируются высшие органы советской власти и властные органы управления на местах. Третье. Права и свободы граждан СССР временно ограничиваются введенным чрезвычайным положением. Постановление ГКЧП от 19 августа 1991 года до полного восстановления конституционного порядка на территории СССР. Голосование по поправкам в документы, так называемую Конституцию, и избрание депутатов в РФ, выборы на местах и другие мероприятия воспрещены. Все главы государств бывшего СНГ, союзных республик СССР, губернаторы краев, автономий и областей, главы администрации районов, городских округов и поселений переходят в статус, режим временно исполняющих обязанности в РИО руководителей административных формирований.
Они подчиняются законам и Конституции СССР, законам и Конституциям союзных республик СССР до полной передачи властных полномочий и полномочий органам советской власти. Пятое. Всем нынешним силовым структурам и ведомствам Министерства обороны, ФСБ, МВД, прокуратурам, судам и трибуналам действовать по правовым нормам и положениям, установленным законами СССР и Конституцией СССР, основной закон 1977 года под руководством правительства СССР, до полной передачи своих полномочий советским органам обороны, безопасности, правопорядка и правосудия. Шестое. Председателю Президиума Верховного Совета РСФСР товарищу Заре Светлане Петровне издать соответствующие указы и постановления РСФСР по восстановлению советского конституционного порядка в стране. Седьмое. Контроль над выполнением настоящего приказа возложить на председателя КГБ СССР при Совете Министров СССР товарища Щипкова Юрия Алексеевича. Восьмое. Содержание настоящего приказа довести до дипломатических представительств и ООН через средства массовой информации и электронное почтовое отправление. Генеральный секретарь ЦК КПСС, военный комиссар, специальный особый военно-политический уполномоченный Ставки Верховного Главнокомандующего Вооруженных сил СССР В.С. Корякин.